Польшу охватила волна антиправительственных протестов. Массовые демонстрации в защиту демократии прошли в 36 городах. Местных жителей возмутил новый закон о слежке, который позволит правоохранителям вмешиваться в частную жизнь граждан. Митингующие призывали правительство слушать людей, но не подслушивать и не подглядывать за ними. Акции протестов в поддержку поляков прошли и в других европейских городах, в том числе Лондоне, Амстердаме и Париже. А в Евросоюзе заявили, что обеспокоены действиями правительства Польши. Мы протестуем против законов, которые нарушают свободу граждан. Мы против слежки в интернете и вмешательства в нашу частную жизнь.